Добрый день! Хочу рассказать про купленный нами пылесос. Может, кому-то это видео покажется полезным. Пылесос марки Borg 1335 Pro. Данная модель шла в комплектации такой шланг для всасывания 1,5 метра длины. Сразу скажу, что это очень мало. Нам пришлось нарастить. То есть, нашли шланг от старого пылесоса, ну и здесь его соединили. То есть, сейчас 3-метровый более-менее достаточно, потому что когда используем штропорез для того, чтобы делать штробы в стенах под электрику, длины 1,5 метра недостаточно, приходилось ставить его на стул. Это очень неудобно, то есть либо звать друга, чтобы он придержал где-то, пока я не спущусь с штропорезом до нужной длины. Поэтому мы то, что сделали, никак не жалеем, все очень хорошо. Так, дальше в комплектации шел мешок для сбора пыли бумажный. Лопнул он у нас буквально где-то на 5-й минуте работы. Мусора собрал не так много, но разлетелся в дребезги. Что мы сделали? Мы купили мешок для сбора пыли на 40 литров, хотя здесь бак на 35 предназначен, но мы взяли на 40 литров бумажный от пылесоса Redberg. То есть сейчас я вам его покажу. То есть мы взяли вот такой вот мешок многоразовый. Первый прослужил нам очень-очень долго. Мы прошли с ним где-то 5 объектов. Потом он у нас скончался. Но по мере того, как он начинал выходить из строя, мы проклеивали швы суперклеем. Это, кстати, очень-очень сильно помогает. Он еще долго живет после того, как появятся первые дырки. Потом, после проклейки, он живет еще где-то треть от всего времени своей службы. Но потом его можно выкинуть. Но что мы сделали? Посмотрели у одного тоже на видео в ютубе, как он выходил из ситуации, получается, с таким порватым мешком. Он его накрывал, чуть-чуть углублял сюда, то есть разрезал мешок и, получается, ставил. Сразу скажу про это. Мы попробовали так делать. Мощность пылесоса падает где-то порядка в 2 раза, может даже больше. То есть всасываемость его ухудшается. То есть, соответственно, и нагрузка на него увеличивается. Служить, я думаю, из-за этого будет чуть-чуть меньше. Но, если вы попали в тот неловкий момент, когда вам нужен пылесос, а мешок для сбора пыли все-таки у вас разорвался, то есть временно на день-два можно использовать вот такой вот метод. Распустить, поставить, зажать и пользоваться. То есть, пыль он задерживает также хорошо, но сразу говорю, опять же, повторюсь, что мощность его падает. То есть всасываемость становится намного хуже. Поэтому на постоянку лучше все-таки его так не использовать, а купить вот какой-нибудь такой вот мешочек. Для того, чтобы этот мешок держался нормально, то есть здесь внутри есть специальное посадочное место, но здесь стояло еще дополнительное кольцо. И оно ограничивало, получается, посадку вот этого вот мешка. До конца мы его ставить не могли. Нам пришлось его просто снять, выбросить. И теперь мешок у нас сидит довольно-таки крепко, не слетает. Все хорошо, пользуемся. Есть, конечно, минусы свои, очень такие большие. То есть здесь есть розетка, да? Она используется как и удлинитель, и как дополнительный коннектор, получается, что ли, так сказать. То есть мы сюда ставим, например, болгарку, штропорез,
или что-то еще. То есть кнопка для двойного включения. Первый режим это работает он сразу в постоянном режиме. И нажимаем на второй режим, то есть уже включается вот этот вот выключатель, вот эта розетка. То есть когда мы включаем болгарку, по сути пылесос должен включиться тоже вместе с ним. Это происходит, я не скажу, что этого нет. Ну, на этом пылесосе оно как бы имеет место быть. Но когда я включаю штопорез, то есть пылесос в автоматическом режиме включается у меня где-то через секунд 40. То есть, сами понимаете, за 40 секунд можно сделать уже штробу сверху донизу, ну, плюс-минус там, да, минус 20 30 секунд. Смотри, какая для меня штроба. А пылесос потом только включится. То есть, включение, вот хотелось бы сказать производителям, чтобы сделали хотя бы на 3, может 2 секунды. То есть, как включил, через 2 секунды, чтобы включился пылесос. Потому что, можно сказать, вот эту функцию автоматического включения пылесоса мы не используем, потому что это слишком долго. Так, еще что бы хотелось сказать про фильтр. То есть, изначально, как мы его купили, вроде как начали пылесосить. После того, как поставили мешок, день он у нас не пылил, все было замечательно. Но потом что происходит? Происходит то, что как бы через мешок сам пыль немножко проходит на корпус внутренний, да, и оседает вот здесь, на внутреннем корпусе. То есть, и получается, при включении пыль, которая здесь есть, он все-таки пробивает и выдувает. Но выдувает, опять же, интересно. Нам пришлось его разобрать, посмотреть все-таки, как он устроен, что там внутри. Почему-то он просто у нас перестал воздух вот отсюда вот выдувать, а выдувал из своих вот дополнительных мест, потому что здесь как бы он тоже работает на выдув, здесь всасывает, здесь выдувает. То есть если вам надо что-то распылить, можно шланг вставлять сюда. Но у нас этого не получилось, где-то через 2-3 день после работы почему-то он перестал отсюда дуть. А выдувает вот с этих вот мест дополнительных, которые предназначены, по сути, для охлаждения двигателя пылесоса. Ну, когда мы его открыли, то получилось, увидели, что там стоит дополнительный фильтр в виде поролона небольшого. И он был в хлам забит. Просто забит. Настолько, что вот оттуда воздух вообще не проходит. И, соответственно, воздух выходил через другой выход, а не отсюда. Когда мы его почистили, поставили обратно, то есть некоторое время он у нас, представляете, даже опять работал и как бы дул где надо. Но сейчас опять здесь обдув очень слабый. Хотим приобрести дополнительный фильтр к этому пылесосу. Он называется нейрофильтр. По размерам он должен подойти от штилевского пылесоса. Получится? Надо будет его отдельно как-то все-таки посмотреть. Нейрофильтр вставляется вот сюда. Отряхивается, вытряхивается он легко, он как бы резиновый здесь бумажный, то есть вытащил, вытряхнул, все, и пыль не должна попадать уже по сути внутрь и на тот поролон, про который я говорил. А вот в комплектацию начальную лучше бы, конечно, производители уже закладывали этот нейрофильтр, потому что, ну, как бы основная функция пылесоса без этого фильтра теряется. То есть пыль всасывается, и через этот бумажный пакет, как он сразу взорвется, пыль выкидывается, то есть смысл от пылесоса, да? Ну, про кабель 4-метровый, как бы скажу, что длины, в принципе, достаточно, если работать в квартире. Ну, а дальше длиннее, я думаю, длиннее он не нужен, будет неудобно с ним ходить. Корпус у него пластиковый, пластик довольно-таки крепкий, ну и за счет того, что он как бы пластиковый, он получается и легкий. То есть, когда мешок у нас все-таки набивается строительной пылью, там, строительным мусором, довольно-таки увесистый становится, ну, за счет того, что корпус сам легкий, переносить его все-таки можно, несложно. Что хотелось бы сказать положительного? В принципе, за те деньги, которые мы его приобрели, пылесос работает отлично, себя показывает, выручает нас очень во многом.
В целом им довольны. Вот единственное, что говорю, нужен дополнительный нейрофильтр. Ну и в комплектацию желательно добавить шланг на всасывание длиной не меньше 3 метров, потому что 1,5 ни о чем. И хотел. Все, спасибо за внимание.